постели. Как мало тех, с кем хочется проснуться и утром, расставаясь, улыбнуться, и помахать рукой и улыбнуться, и целый день волнуюсь ждать вести. Как много тех, с кем можно просто жить, пить утром кофе, говорить и спорить, с кем можно ездить, отдыхать на море, и как положено, и в радости, и в горе быть рядом, но при этом не любить. Как мало тех, с кем хочется мечтать, смотреть, как облака роятся в небе, писать слова любви на первом снеге и думать лишь об этом человеке, и счастья больше не знать и не желать. Как мало тех, с кем можно помолчать, кто понимает с полуслова, с полувзгляда, кому не жалко год за годом отдавать, и за кого ты сможешь как награду любую боль, любую казнь принять. Вот так и вьется эта канитель, легко встречаются, без боли расстаются, все почему? Все потому, что много тех, с кем можно лечь в постель, и мало тех, с кем хочется проснуться. Мы мечемся. Работа, быт, дела. Кто хочет слышать, все же должен слушать. А на бегу увидишь лишь тела. Остановитесь, чтобы увидеть душу. Мы выбираем сердце по уму, боимся на улыбку улыбнуться, но душу открываем лишь тому, с которым захочется проснуться. Как много тех, с кем можно говорить, как мало тех, с кем трепетно молчать, когда надежды тонкая нить между нами, как простое понимание. Как много тех, с кем можно горевать, вопросами подогревать сомнения. Как мало тех, с кем можно узнавать себя, как своей жизни отражение. И радость пригубили. Наверное, только им, благодаря, мы этот мир изменчили, любили. Как много тех, с кем можно лечь в постель, как мало тех, с кем хочется.